Может ли одна нейросеть заменить целую команду разработчиков, дизайнеров, фронтендеров, бэкендеров и собрать, например, полноценный интернет-магазин? Не свистоперделку в виде лендинга, который просто будет с анимациями там и красивыми прокрутками, а прям полноценное рабочее решение. Я очень сильно сомневаюсь, и в этом видео мы должны с вами это проверить на практике. Есть сайт, на котором мы все это будем проверять, он называется Easy Apps Click. Мы зайдем на этот сайт, зарегистрируем здесь аккаунт и попробуем создать полноценную платформу для фриланса, где будут заявки, заказчики, рейтинги и вот это вот все. И попробуем посмотреть, что у нас получится в итоге. То есть сможет ли нейросеть создать реальное рабочее решение без глюков и которое не стыдно будет опубликовать в интернете, и оно будет рабочим. Давайте проверим. На этом сайте написано, что можно создавать телеграм-боты, интернет-магазины, какие-то сложные вещи, причем алгоритм здесь такой. То есть мы выбираем либо шаблон, либо начинаем с нуля. AI создает для нас код, дизайн и логику, то есть инфраструктуру внутри, базу данных, хранение данных. Все вот это организует AI, заменяя тем самым целую команду разработчиков. И дальше нужно просто опубликовать это в интернете по ссылке. Давайте проверим. Для начала нужно зарегистрироваться. Создать аккаунт здесь легко. Мы заходим в страницу регистрации, указываем здесь свой email, придумываем пароль и заходим на сайт, нажав галочку. После этого на почту должно прийти письмо, открываем его. Когда мы попадаем в личный кабинет, здесь нас встречает обычный тур. Что тут? Добро пожаловать, нажимаем «Далее». Это наш баланс токенов. Нам на старте дают 4 токена, которые мы можем потратить на генерацию. Я, кстати, не знаю, насколько это хватит. Так, балансы токенов, они используются для разработки приложений с помощью AI. Тут понятно. Здесь у нас кнопка «Создать». Здесь у нас сообщество, где можно написать свой первый пост и начать набирать подписчиков, то есть это своя соцсеть. Здесь в разделе «Шаблоны» можно разместить свой шаблон на маркетплейсе и зарабатывать на каждой продаже. Это прикольно, не знал. Игры и приложения, то есть можно разместить свою игру или приложение в маркетплейсе, они будут доступны всем, то есть можно набирать так пользователей. И в разделе «Финансы» отображается, сколько денег вы заработали, отслеживаем доход, получаем выплаты. Еще есть раздел «Фриланс», где, видимо, можно брать заказы на разработку приложений. Ну ладно, нас это не интересует. У нас на балансе 4 токена. Я не уверен, что этого нам хватит на разработку полноценной платформы по фрилансу. Я бы хотел, чтобы это была фриланс-биржа с заказчиками, с исполнителями, с оплатами, с рейтингом и со всем вот этим вот. Поэтому нужно пополнить баланс. Пополнили баланс, и теперь переходим в раздел «Приложения». Что нас интересует? Можно создать веб-приложение, сайт, интернет-магазин, лендинг, телеграм-бот, телеграм-мини-приложение или мобильное ПВА-приложение. Нас интересует веб-сайт, приложение. Мы не будем использовать никакой шаблон, мы создадим его с нуля. Открываем. У нас открывается окно чата, где нужно написать описание идеи. Расскажите про ваш проект. Опишите тип приложения, сайт, интернет-магазин, дашборд, лендинг. Укажите ключевые функции, авторизация, корзина, фильтры, личный кабинет. Чем детальнее описание, тем точнее результат. Упомяните стиль и настроение. Это важно. Минимализм, яркие цвета, темная тема. Здесь мы сейчас будем надиктовывать просто план на салфетке. Сможет ли нейронка сделать нам платформу для фрилансеров? Я бы хотел разработать Telegram-биржу, где заказчики ищут себе исполнителей, а исполнители находят себе заказы. Это могут быть дизайнеры, разработчики, музыканты и вообще кто-либо еще, например, копирайтеры. На этой платформе должна быть обязательно регистрация, авторизация, возможность пополнять баланс. Для начала можно просто бонусными баллами. Должна быть возможность разместить заказ от имени заказчика. На этот заказ фрилансеры должны откликаться. У фрилансеров должна быть возможность создавать свой профиль, заполнять портфолио и размещать свои работы как услуги. Еще нужно, чтобы был рейтинг у фрилансеров после выполненной задачи. То есть, когда исполнитель завершил задачу заказчика, заказчик выставляет рейтинг и оставляет отзыв исполнителю. Еще, достаточно, наверное. Реферальную систему сюда не будем приписывать. Так, что у нас тут? Мы описали, да, авторизация, регистрация, размещение заказов
Это не очень подробное задание, но тем не менее посмотрим, как справится нейросеть. Мы не описали дизайн, да, нам нужно было указать, что минималистичный дизайн, хорошее какое-нибудь решение. Ну ладно, посмотрим. Здесь должны появиться сейчас вопросы. Вот на этапе уточнения будет понятно, справится ли нейросеть на самом деле или нет. Потому что если пропускать этап уточнения, если не уточнить, что мы имели в виду, когда имели там в виду биржу фриланса, как мы подразумеваем авторизацию, что мы хотим от пользователей, когда они оставляют отзыв и так далее. То есть если нет уточнений, считайте, что нейросеть не справится с задачей. Нас интересует элегантный минимализм. Если у вас токен Telegram-бота, не знаю, зачем он здесь нам, ну, допустим, да, есть. Так. Какие категории фрилансеров должны быть доступны? Дизайнеры, разработчики, копирайтеры. Достаточно. Давайте вот так. Далее. Посмотрим, какие будут еще вопросы. Вопросов маловато на самом деле, но посмотрим. Я думал, что вопросов будет больше. Да, есть вопросы еще. Какие страницы должны быть в веб-интерфейсе? Главная страница, каталог заказов, каталог... Нет, ладно, профиль пользователя, страница заказа, создание заказа. 404, естественно. Так, какие элементы должны управляться из админ-панели? Так, заказы, отзывы, допустим, споры. Прикольно, что он понял, что это биржа, и там есть такая категория, как споры. Так, на каком языке? Давайте на русском и далее. Смотрим, какие еще категории вопросов будут. Так, опишите основной сценарий взаимодействия заказчика и исполнителя на платформе. Заказчик регистрируется на сайте и через кнопку «Создать заказ» создает платное задание. Он создает задание с заголовком, описанием и ценой. Исполнители видят этот заказ на листе или на странице заказов. И есть кнопка «Откликнуться на заказ». Когда исполнитель откликается на заказ, заказчик у себя в интерфейсе видит этот отклик и может его одобрить или отклонить. Если заказчик отклоняет отклик, фрилансеру приходит уведомление об этом. Если заказчик выбирает этого исполнителя, между ними открывается окно чата, где они могут обсудить детали и приступить к работе. Когда фрилансер завершил работу, он нажимает на кнопку «Завершить заказ», и у заказчика есть возможность принять этот заказ, принять эту работу или отклонить ее. Примерно как-то так. Да. По завершению заказа заказчик оставляет отзыв о работе исполнителя. Все, готово. Нужна ли мобильная версия? Ну, вообще-то как бы да, но давайте, чтобы сэкономить токены, или давайте выберем, да, нужна мобильная версия. На каком языке админ-панель? На русском. Далее, это, походу, последняя была группа вопросов, уточняющих. Сейчас посмотрим. Так, есть ли уже логотип? Логотипа у нас нет. Основные цвета, ну, пусть будет вот такой. И все. И добавим цвет белый какой-нибудь. Чпоньк. Нельзя, да? Как его выбрать? Во, готово. Так, заполнить биржу примерными данными. Да, пускай будут примерные данные. Логотипа у нас нет. Нажимаем «Далее». Сейчас посмотрим, что у нас получится в итоге. Да, логотипа у нас нет, поэтому он у нас остался, этот вопрос мы его пропустим. Решение через администратора. Должна система работать, система сборов. Решение пускай будет через администратора или переговоры в чате. Ладно, давайте через администратора. Нужен ли каталог услуг фрилансеров, где исполнители предлагают свои услуги? Не, давайте пока только заказы от заказчиков, так быстрее у нас получится сделать. И проверим, что в итоге у нас получится. Я надеюсь, что это последняя порция вопросов. Это хорошо, кстати, что нейронка так дотошно и много спрашивает, потому что хороший исполнитель обычно заказчика не отпустит, пока не уточнит все эти детали. Как должна работать система баланса и оплаты? Заморозка средств. Так. Какие уведомления должны приходить пользователям в Telegram? Пользователям в Telegram. Так, ну ладно, давайте новый заказ в категории, допустим. Новый отклик на заказ и решение по отклику. Или новое сообщение в чате. Давайте так. Нужно ли ограничение на количество откликов для исполнителей? Лимит в день, пускай будет 10.
и посмотрим следующую группу вопросов. Заодно вы поймете, какие вопросы вы должны, на какие вопросы у вас должны быть ответы, когда вы собираетесь сделать свою биржу фриланса. Ну, допустим, 5 откликов в день у исполнителя. Какую комиссию платформа должна брать с выполненных заказов? 5%. Нужен ли поиск и фильтрация заказов по категории просто? И отвечаем далее. Название проекта Freelance Life, например. Модель Opus 4.6, уровень, глубина размышлений средний, да, качество, скорость и высокий. На что это повлияет? Качество будет высокое, скорость минимальная. Ну, мы не торопимся. Нажмем «Создать приложение». Тут у нас можно, смотрите, посмотреть ТЗ. Полностью. Ответы на все вопросы. И теперь мы нажимаем «Создать приложение». Собственно, сейчас, скорее всего, нейросеть будет, не знаю, может, полчаса или, может, даже час. Она будет проектировать это приложение. Потому что уровень и количество задач, которые здесь были описаны, он просто запредельный. То есть тут очень много всего. Это не лендинг-пейдж, то есть это не одностраничный сайт. Это полноценная биржа фриланса, на которой, по идее, встречаются исполнители и заказчики. Так, вот уже работа пошла. Я вижу, что идет размышление. Потом вот здесь, видимо, появится само приложение. У меня есть возможность открыть на весь экран, посмотреть, поменять размер экрана на планшет мобильный или на десктоп. У меня появится, видимо, возможность открыть в новой вкладке, перезагрузить. У меня будет здесь адрес временный этого приложения, и потом у меня будет возможность опубликовать его. Тут можно настроить всякие переменные окружения типа Telegram токен, я так понимаю. Здесь настройки самого приложения. Можно ли выгрузить его тут в Marketplace отсюда, я не знаю, можно или нет, но, скорее всего, можно. И перезапустить. И посмотреть логи, если вдруг что-то упало на сервере. По сути... Так, что тут у нас? Введите значение Telegram токена. То есть нам нужно сюда вставить токен от Telegram, который будет отправлять уведомления там участникам. Или регистрация, может, через него будет происходить. Не знаю, для чего он нужен. Да, для отправки уведомлений пользователям. Новые заказы, отклики системы в чате. Сейчас нарулю Telegram токен и продолжим. Все, я отправил Telegram токен, он установился и, видимо, где-то сохранился в недрах проекта. Сейчас вот я вижу, что у меня заполненный контекст на 29 тысяч токенов из 200 тысяч. Хватит ли, интересно, его на решение этой задачи? Не знаю, непонятно. И за что это, и что мне это даст, я сейчас практически ничем не управляю. Ну у меня просто замьюченный чат, то есть я не могу ничего сюда писать, пока нейросеть размышляет и работает. Когда я увижу здесь какой-то результат, я уже, видимо, смогу добавить свои комментарии и довести до ума, до рабочей схемы. По факту, это возможность создать полноценное приложение внутри Easy App Click, без своего сервера, без настройки базы данных, без вот этой вот всей истории с бэкэндом. Ну, по-моему, максимально нативно, то есть на сайте прям. Посмотрим. Я поставлю на паузу и вернусь, когда нейросеть уже что-то выдаст. Итак, что у нас тут было в процессе? Он создавал кучу файлов, вносил в них изменения. Если вы далеки от разработки, для вас это абсолютно ничего не говорит. Но вот что важно. Была проверка написанного кода, и ошибки были как во фронтенде, то есть в видимой части сайта, так и в бэкэнде, в невидимой части сайта, в задней части сайта, так скажем. Он их исправил. Потом во фронтенде ошибки прекратились, в бэкэнде еще оставались. Он их исправил тоже и теперь запустил деплой, то есть разворачивание приложения на сервере. При этом у нас, у самих на этом сайте нет сервера никакого, то есть мы не платим отдельно за сервер. Что еще важно? Есть такая штука, как контекстное окно. Это сколько, так скажем, единиц текста может удержать в голове, в памяти в своей нейросеть. Здесь мы выбрали нейросеть Claude Opus 4.6. У нее контекстное окно в данном случае 200 тысяч токенов. И сейчас разработка вот этого приложения заняла 182 тысячи токенов. И контекст у нас сначала был зелененький, потом оранжевый, теперь он красный. Это значит, что нейросеть подходит к пределу
информации, которую она может одновременно держать в голове. И если мы вывалимся за этот контекст, нейросеть начнет забывать какие-то детали. И что самое опасное, обычно вот когда я разрабатываю где-то что-то вручную, если я вижу, что контекстное окно заканчивается, это означает, что нужно создать новый чат или сделать компоновку, сделать так, чтобы нейросеть как бы освободила свою эту память оперативную, так скажем, и могла дальше работать, потому что сейчас контекстное окно вот это на пределе. У нас сейчас все завершилось ошибкой. Это проблема инфраструктуры платформы, а не кода. Нужно создать базу данных на платформе. Он попробует сейчас повторить деплой, и, возможно, MongoDB создается автоматически при первом деплое. И еще раз запускает деплой. При этом контекстное окно у нас заканчивается. Посмотрим, что будет дальше. Вот получается, тот первый деплой у нас закончился ошибкой, и у нас появляется возможность открыть логи, то есть посмотреть, что происходит в этот момент на сервере. Здесь у нас создается превью MongoDB, ресурсы для приложения. Больше никаких предупреждений или ошибок нет. У нас появилась плашка Admin, то есть мы будем находиться в админ-панели нашего приложения или сайта. Ну, нужно дождаться, пока закончится деплой без ошибок. После еще одной ошибки был перезапуск, и в итоге задача завершилась. То есть я теперь вижу главную страницу Freelance Hub, хотя у меня он называется Freelance Life. Ну ладно. Freelance Hub, здесь у меня главная страница, лендинг. Мы можем начать бесплатно, вводим регистрацию, например, ну, допустим, вот такой. Введем Gmail, придумаем какой-нибудь пароль. О, у меня все, здесь поле для пароля работает. Я хочу заказывать или я хочу выполнять. Например, зарегистрируемся. Все, мы зарегистрировались. Мы попали на вкладку «Заказы». Вот тут у нас есть примеры, которые он нагенерировал из дизайна и из разработки. Так, нам не нужно вот это. Мы можем создать новый заказ. Что нужно сделать? Нарисовать обложку для товара на Wildberries. Тут у нас подробнейшее описание, как должна выглядеть карточка товара на Wildberries. У меня здесь уже даже есть какой-то баланс, 1000 рублей. Я могу взять и сказать, что 500 рублей готов в категории дизайна отдать. Создаем заказ. Заказ создается. Здесь есть детали, отклики. И получается, что у меня есть ссылка на сайт. Да, вот она. Я могу скопировать этот адрес ссылки, зайти из режима инкогнито на этот же сайт, зайти на регистрацию как исполнитель. Допустим, я буду Григорий. Почему бы нет? Соответственно, у меня будет Гриша @mail.com. Какой-нибудь пароль. И я как исполнитель. Вот, у меня здесь есть нарисовать обложку для товара на Wildberries. Я могу откликнуться на этот заказ. И... А где у меня отклики? А нет откликов. А, вот отклики. Супер. Здравствуйте. Мне кажется, я идеально подхожу на выполнение этой задачи. Готов выполнить прямо сейчас. И мой бюджет не обязательно указывать. Нажимаем «Откликнуться». У нас есть отклик. Соответственно, здесь у нас в разделе «Отклики», если обновить страницу, должны заказы. Есть отклик. Воу! Теперь я могу отказать или согласиться. Все, я принял в работу, да. Вот, исполнитель Григорий. Здесь текст, мне кажется, я идеально подхожу. Принять в работу. Все, с чуваком у меня, получается, нет чата только, да? Есть такой момент. Ну, допустим, исполнитель сделал все идеально. Мне понравилось, готов рекомендовать. И теперь отправляем, и отзыв опубликован. Григорий, Гриша, что будет у себя видеть? Он будет это видеть как отклик. Почему-то тоже странно, он видит у себя это как отклик. Это выглядит странно, но можно допилить. Но сам факт, что это все работает, в профиль заходим, в портфолио у нас появился отзыв. В заказах есть завершенный заказ, 500 рублей. Мои отклики. Тут я могу редактировать себя и могу посмотреть баланс. Отлично, за вычетом комиссии начислилось 475 рублей. Чуваки, это только что я сделал с помощью нейронки в один запрос готовую фриланс-биржу, которая работает. То есть здесь есть баланс, здесь есть отклики, отзывы,
рейтинг, звездочки можно ставить, заполнять свой профиль. Понятное дело, что сделано еще только как прототип, но это уже полностью рабочий прототип, где все нажимается и все редактируется и все делается, и остается только допиливать это все в режиме чата. Итак, у меня есть раздел админка, да, я могу зайти в админку. Вот у меня здесь есть тестовый логин для админки, есть пароль для админки, заходим и попадаем в раздел админки для нашей биржи. Я как владелец биржи вижу, сколько у меня пользователей, тестовых 6, 2 заказчика, 4 фрилансера, 6 заказов, сколько заказов открыты, сколько в работе завершенные, сколько сегодня, сколько новых пользователей, последний заказ. Вот я вижу вот этот Артем на 500 рублей, вижу список пользователей, вижу список заказов. То есть это полноценная админка для управления моей биржей фриланса. Просто охренеть. Отзывы, споры, все открыто, транзакции. Я вижу все транзакции пополнения. Вижу все сообщения, обращения. Их нет пока. Это просто вау. Так, у меня есть вот эти данные, мне они больше не нужны. Тут есть переключение на русский и английский, но это админка готовая. Блин, это очень круто. Я в шоке, что это всего лишь с одного запроса. Так, я могу, получается, создавать здесь заказы новые, да, вручную. Да, вот полностью могу создать. Это как бы управление базой данных. То есть это сделано на admin.js. Супер. Офигеть. Консоль, я могу посмотреть предупреждения. Тут у меня какие-то из логов есть. Какие-то где-то ошибочки, которые связаны с чем? С чем это не связано, интересно? Непонятно. Не найден какой-то файлик там в логах. Тут какие-то ошибочки есть, что-то работает не совсем корректно, да? Или с чем связано это? Не могу сказать. Надо попросить нейронку объяснить, что это здесь, потому что я этот код не писал, я даже не знаю, с чем связаны эти ошибки. Но на превью я вижу все, баланс, профиль, создание заказов, логи. То есть я могу залогиниться, зарегистрироваться, выйти, зайти. Ну и получается, что в режиме чата я дальше могу сказать, вот у меня здесь есть кнопка выбора, я могу сказать, что вот в заказах или вот здесь вот в кнопке «Создать заказ» или вот здесь в шапке, здесь в логотипе, например, вот так вот могу выбрать этот логотип. Вот он. Я могу сказать, что название фриланс-биржи «Фриланс Лайф». Вот так. А отправляем. Он, по идее, должен это пересобрать. Вот у меня здесь деплой закончился. Он начинает новый контекст. Соответственно, он не будет тупить и запинаться. Он, по идее, должен поменять что-то у меня здесь на сайте. Должен поменять логотип. Название фриланс-биржи «Фриланс Лайф». Это просто вау. Прикольно. Потому что реально проделана работа дизайнера, фронтендера и бэкендера. То есть у меня есть и база данных, и поднятое приложение на сервере, которое я теперь, кстати, могу опубликовать. Это прикольно. Я в начале видео был готов поставить 100, что не получится. И когда увидел первые ошибки, я подумал, ну, типа, вот классическая история. Сначала ошибки, он не может запуститься, но в итоге он сам их исправляет, запускает. И у меня готовое приложение. Готовая фриланс-биржа. То есть раньше за такую разработку нужно было бы отдать несколько сот тысяч рублей, если это вот в составе такого прототипа, то есть на этапе прототипа, и несколько миллионов рублей, если это готовый полноценный рабочий продукт, где есть пользователи, платежки, баланс и вот это вот все. Прикольно. Это очень круто. Реально вызывает эффект вау. Ну и вот он задеплоил, получается, мне измененное приложение. Теперь оно называется Freelance Life. И все здесь работает. Вот демо-доступы, можно зайти как заказчик, как дизайнер и как разработчик. Тут вот, кстати, есть логины и пароли. Короче, это реально очень круто. Ссылку на этот сервис оставлю в описании. Посмотрим, сколько токенов я сжег, пока делал это приложение, то есть этот сайт. У меня было на балансе 104 токена, сейчас у меня осталось 35 токенов. То есть, по сути, в 100 токенов можно уложиться для того, чтобы сделать полноценный сервис с фронтендом, бэкэндом и законченным дизайном. Теперь, если я сейчас его опубликую, по идее, на него сможет зайти любой человек в интернете. Я попаду, скорее всего, в какое-нибудь окно для редактирования с описанием этого приложения, да, и все такое. Типа, что за приложение, для кого оно, кто целевая аудитория,
типа скачивайте этот шаблон, бла-бла-бла. Да или нет? Так. Вот он. Нет, это все еще такая непубличная ссылка. Вот. Опубликовать в продакшн. Здесь можно написать адрес моего приложения. Оно будет на домене eapp.ru. И здесь можно выбрать подписку. Ну, потому что место на сервере не бесплатное. Здесь у нас будет быстрый запуск, SSL-сертификат и автообновление. Прикольно. Классно. Публиковать я его не буду, потому что сырое еще. Но вообще это очень прикольно. Ну что, пишите ваши мнения в комментариях, вопросы, может быть, если есть. В комментах я вас жду. Лучший комментарий закреплю и отмечу. А вообще, ставьте лайк этому видео, если понравился этот обзор. Подпишитесь, если хотите смотреть больше годного видео. Меня зовут Артем Исламов, это канал Лысый из браузера. До встречи в следующих видео. Пока.